Привет, друзья! Что делать, чтобы не скрипели передние тормозные колодки? Сейчас я сниму колесо и тормозные колодки и покажу, что можно для этого сделать. Так, ну вот снимаем колодки. И теперь что мы сделаем? Возьмем по всему периметру, по краю, сделаем спил. Я сейчас это сделаю болгарочкой. Ну и по центру сделаю прорезь. Сейчас сделаю, покажу. Так, ну вот, колодки я обточил, по всему периметру сделал, снял фаску, сделал прорезь. Вот, но предположительно, почему мне начали буквально недавно скрипеть тормоза, это могу предположить, вот здесь вот образование коррозии, вот, спученной, что немножко начало искривлять колодку по отношению к диску придавления. Вот, то есть неплотное прилегание тормозной колодки к диску, образовалась вибрация микро, которая давала свист тормозов. Так что, ну, я принял двойные меры, то есть снял коррозию, снял фасочку, вот. Теперь тормоза не должны будут скрипеть. Это можно ставить их будет сейчас обратно назад. Ну вот как бы и все. Если информация была вам полезна, ставьте лайки. Не забывайте подписываться на канал. До новых встреч!